Здравствуйте, уважаемые друзья! На телеканале «Союз» продолжается беседа у камина с епископом Сыктывкарским и Воркутинским Петеримом. Владыка, здравствуйте! Здравствуйте, Божие благословение всем! Владыка, в наше время, по-моему, на мой взгляд и на взгляд многих философов, богословов, является одним из самых таких серьезных грехов – это грех гордыни. Гордыня относится к 7 смертным грехам, как мы знаем. Но вот что же это такое? Как можно дать определение этому греху? Гордыня – это неадекватная характеристика на самого себя, самомнение, превозношение над другими. И, конечно же, гордыня от слова «гора», то есть человек восходит на эту гору самомнения и думает, что вот он уже не равен другим братьям, даже тем, которые над ним поставлены начальствующими. Есть еще одно похожее понятие с гордыней – это гордость. Есть ли между ними какие-то отличия, или это просто подмена, так скажем, той же самой гордыни, но другим словом? Я думаю, что иногда это слова взаимозаменяемые по контексту, если мы смотрим. Но вообще-то гордыня – это отличие от гордости, скажем, за Родину, да? Гордость своей страной, гордость за своих святых, скажем, да? Гордость за свое правоверие. То здесь, конечно же, какая-то идет совместимость с словом «честь», да? Я думаю, что уж гордыня слово не поставишь контекста гордости за Родину и так далее. Так что разница, конечно же, есть, но мало кто придает этому значение. То есть мы здесь можем понять, что гордыня прежде всего это внутреннее состояние человека о самом себе. И гордыня – это грех, конечно же. А почему, кстати, вот именно гордыню отнесли к 7 смертным грехам? Потому как человек, находящийся в гордости, он не может работать над собой в стадии совершенствования. То есть вот эта вот слепота, затмение, неправильное мнение о себе не дает возможности продвигаться. Человек не хочет увидеть, что он имеет недостатки, исправить эти недостатки и идти путем восхождения духовного. Вообще в наше время, да, и реклама, и телевидение, они подталкивают к гордыне. Они всегда есть призыв, да, ты самый лучший, ты там самая красивая, и так далее, и так далее, и так далее. И призывов этих ловушек на пути очень много. И поэтому могу сказать, что вот и даже мое поколение, даже гордыню как достоинство выставляет. Вот как объяснить, например, молодому, да, человеку, что гордыня может привести к определенным отрицательным последствиям? Что может последовать за гордыней? Но то, что человек просто будет поставлен перед фактом, и у него будет элементарный стресс, а иногда это заканчивается даже суицидом. Поэтому, конечно же, те, кто делает вот такие рекламы людям, в особенности конкретно к личности, когда говорят, ты этого достоин, а оказывается человек ни малейшего достоинства не имеет в том или ином аспекте, то такими людьми, подпитывающими гордыню, совершается, конечно, тоже смертный грех, потому что вводится человек в смертный грех. И гордыня, наряду с другими грехами, как убийство, как разврат, является одним из 7 смертных грехов, именно приводящим к вечным мучениям. Вот человек в самомнении заканчивает жизнь, скажем, самоубийством, и он ведь за гробовой доской неизмененный, вот остается в этом состоянии души. А Господь говорит, в чем застану, в том и сужу. А то говорят, что вот человек неплохой был при жизни, вот он там даже интеллигент был. А оказывается, вот это состояние души на период смерти имеет огромное значение пребывания в вечности. Вот представить себе, что человек в этом состоянии гордыни будет пребывать в вечности. И Господь тут никакой не палач, потому что человек в таком состоянии, он же не исправился. Так что гордым Бог
противится, а смиренным подает благодать. Ну, я тему гордыни также, в общем-то, почерпал, что она очень достаточно обсуждаемая в глобальной сети интернет, и эта тема интересуется от, как говорится, самых молодых до людей достаточно уже в серьезном возрасте. И иногда задают достаточно такие бытовые вопросы, гордыня это или нет. И вот пару вопросов. Вот, например, почему считается гордыней пользоваться духами или вообще парфюмом? Ну, мне так сказали в храме. Написала одна из женщин на форуме православном. Действительно, вроде бы пахнуть приятно, да, вроде бы в этом нет ничего греховного. Но вот иногда бытует такое мнение, что это признак гордыни. Почему? А вообще парфюмерия была изначально используема в ритуалах. Почему? Уважение и любовь к человеку умершему. И помазывали самыми драгоценными маслами. Потом это еще и терапия своего рода, когда, ну, например, масла, которые очень прекрасно пахнут, розы, например, они являются терапией в определенных болезнях человека. Человек помажет лозеноса у себя, и он чувствует себя лучше от этого. То есть вот такое терапевтическое воздействие парфюма. Но когда человек вот помажется в храме, и он находится среди других, скажем, тоже помазанных, то вот это смещение масел этих и духов вообще, оно может принести к нежелаемому результату. То есть у людей будет голова кружится, человеку дурно становится от этого вот испарения. И этим наносится именно не тем, что человек помазался, а тем, что наносится вред ближнему своему. Мешает молиться. Мешает молиться людям. Вот в чем греховность, а не в том, что вот такой есть предмет, такое есть масло, такие есть духи. Угу. Ну, вот когда, например, отстаивание своей точки зрения – это гордыня, а когда это обычный способ достижения справедливости? Я бы взял вот пример нашего императора Николая II. Он отстаивал свою точку зрения, скажем, перед Александрой Федоровной. И отстаивал ее с любовью, называя там, скажем, солнышком, радостью свою супругу, да? И это отстаивание, оно было очень внимательное, причем с подачей, значит, возможности оппоненту так сказать, отстаивать свою точку зрения. Но поступательно и четко он, значит, проводил свою линию, если, значит, видел, что действительно он прав. В результате других, скажем, дискуссий, когда он видел, что действительно у императрицы есть неопровержимые доказательства и факты, то император, конечно же, уступал своей вот второй половине. Это очень важно понять, что вот другой раз это не является гордостью, когда человек уверен в своей правоте, и он отставит. Даже если это будет добросовестное заблуждение, скажем, какое было у апостола Павла. Он отстаивал правоверие Ветхого Завета. И Господь вменил это, так сказать, ему в какую-то добродетель. Пришлось уже прийти Господу к чуду. То есть обращение к истинной вере. Но до этих пор вот это его рвение по Бозе не было греховным, хотя апостол Павел даже до избиения верующих людей отстаивал точку зрения. Поэтому вот нужно всегда оставлять за своей точкой зрения возможность послушать не опровержение, приведение фактов и так далее. Тогда это не будет являться гордыней. Ну, тогда еще знали все апостола Павла под другим именем, как Савл. В общем, не зря мы говорили об апостолах и о достижении справедливости на рабочем месте. Но мы знаем историю, которая происходит до сих пор в городе Печора, в нашей епархии, в Сыктывкарской, в Иркутинской. И там, как мы видим, и один священнослужитель пытается доказать свою правоту, хотя, в общем-то, и епархиальный совет, да, епархиальный совет его отстранил от служения, но мы видим, что теперь через гражданский суд отец, если не ошибаюсь, Константин. Отец Константин пытается доказать свою правоту. А вот
это проявление гордыни или это проявление чувства справедливости? Если бы были бы аргументированные вот эти как раз точки отстаивания своего мнения, то другое дело. Здесь происходит совершенно другая вот линия. Это отстаивание светского закона в ущемление закона церковного. А вот никогда в застойные годы никому в голову не приходило, например, судиться с епископом или обращаться в органы власти на епископа по сокращению, скажем, отпуска, лишению отпуска. То есть были отношения, бывало, и плохие с архиереем, но в светский гражданский суд обратиться такого не было. А если где-то это было, то оно, может быть, прошло очень незаметно и прошло в прошлое, кануло в прошлое, как мы говорим. Но мало ли такой чудак там за время советской власти начудил, вот, с точки зрения вот, церковных канонов неповиновения им. Так и здесь. Церковное право дает власть епископу утверждать или не утверждать должность казначея. Значит, казначей мною не была утверждена. Самовольно настоятель проводит ее указом на должность казначея свою жену. И я никаких тут церковных нарушений не совершил тем, что я не признал это. Мало того, я снял с казначейства своим указом жену священника. С точки зрения церковных канонов никаких нарушений нету. И поэтому Качур и его супруга по церковному законодательству и не обратились ни в епархиальный суд, ни в патриарший суд, понимаете? А вот то, что они обратились в светский суд, ну как вольному воле спасенному раю. Ну почему, если где-то кто-то выступит против шариата из этой деноминации верующих, да, или против Талмуда, и что-то там они отсудят в светском суду, от этого что Талмуд или шариат перестанут существовать? Также у нас что перестанут канонические правила существовать? До 2000 лет за них люди умирали и будут умирать. И владыка Петерим будет действовать только по законам церковным, по каноническим правилам. Ну, действительно, очень удивительная ситуация, как вот здесь вот надо разграничить. Это проявление гордыни, законы. да, вот навязать всей церкви светский образ законодательства. Ну, вот такой же вопрос, уже что касается верующих мирян. Победить гордыню можно смирением. Но в наше время кроткому мирянину будет достаточно тяжело в нынешнем обществе. Могут и сесть на шею, что называется, заплести и ехать на нем всю дорогу. И опять же будут и на работе проблемы, и где-то в общественных делах. А вот все-таки, какой бы вы дали совет, что же делать? Быть немножечко с наглецой, да, как-то вот так вот по-доброму, что называется. Или действительно кротость должна быть превыше всего и никакого даже намека на гордыню? Я считаю, что если от тебя зависит честь страны, честь церкви, честь другого человека, то здесь, конечно же, как говорится, дается воля, скажем, и гневу. Как говорится апостолом Павлом, гневайтесь и не согрешайтесь. То есть ты идешь и воюешь. На фронте там было или где еще в других обстоятельствах. Но если это касается лично тебя, то ты 100 раз хорошенько подумай. Может, это именно гордость такого рода, она превратится в гордыню. И ты никогда не справишься вот с собою, с внутренним своим состоянием греховным. И тогда нужно себя смирить. Может быть, там и извинения попросить, наоборот, даже в суд не подавать, наоборот, даже сделать своему оппоненту поклон, подставить, значит, ударившему одну щеку, другую щеку. То есть это очень важно посмотреть со стороны своего душевного положения. И здесь вот гордость, вы уже сами в вопросе ответили, лечится смирением, то есть самокритикой себя. Действительно, попросить кого-то, умного человека,
охарактеризовать твой поступок и согласиться с этим умным человеком. Владыка, я благодарю вас за общение. Дай Бог нам всем смирения, кротости и, конечно же, Божье благословение. Но ваше благословение. Спаси Господи, Божие благословение.